Привет. VPN включил. А? VPN включил. Чего включил? VPN. А, да, да, да. Ну, не включал. Я просто с Америки. А, ты этот, американец? Нет, не американец, я русский. А ну скажи мне, в чем сила американец? Сила русские, русские, э, а что в русской дружбе. А чё ж тебе в Америку-то понесло? батенька, а? Ну, работать мне где-то надо. В смысле, а что в России нет работы, что ли? Не знаю, я в работе в России пока еще не был. как это не был, ты же русский? Я русский. Ну, в Латвии 40% народа латышей. Почему ты там? В, Лат... В, Лат... В, Латвии... в Латвии все латыши. Нет. Ну как. Паспорт. Да, когда пас... это... паспорт же у них латышский. Да, когда, когда... Стоп, когда это было? Это всегда, вот как 91 год настал, они восстановили независимость, да. получили да. латышские паспор... паспорта и стали латыши Кто получил? У меня есть участницы товарищи здесь, которые э, родился в 84 году, и так не получил паспорт гражданина. Он получил паспорт. Естественно, если он э, не хочет паспорт гражданина, то он его и получать не будет. Это естественно. А все остальные латыши. Ты не, ты не понимаешь. У нас в Латвии, если ты, наверное, знаешь... Ты же из России. А? А? Ты же сказал, что ты из России. Нет, я не из России. Я хочу в Россию. А, так это легко. Могу посодействовать. Так сказать, у нас есть программа... Должен... У на нас есть все, программа, все. программа э, репатриации да. соотечественников. Я вот, например, в Белгороде осуществляю координацию по э, Норвегии, Дании э, и Соединенным Штатам. Западная часть. Э, нет, подожди, Калифорния, это же восточная часть, западная часть Соединенных Штатов, по штату Калифорния я специалист. Нет, я могу отсюда уехать легко, я скоро отсюда улечу, это мне не, не долго. Прилетай ко мне, не в, не при, не прилетай ко мне в Белгород, Мы, у тебя паспорт российский. Я есть? могу прилететь в Белгород, я прилечу в Латвию, у меня дома, с сожалению, дочь. не, не с сожалению, а сейчас жена и дочка. Подожди, так ты же сказал, что ты э, Латвию не любишь. Зачем же ты туда полетишь? Я не люблю, я его ненавижу. Вот. Моя жена делает то же самое, да. Ну я так а что? Любить, зачем? Не Давайте не ко не мне не в, Белгород, в Белгород, пацаны. Ну, девки, пацаны, ты что, сдурел, что ли? Зачем же тебе в Латвии-то? Ну, потому что ты что, новость не смотришь, что у нас там происходит в Латвии. В Латвии? Да какая мне разница, что происходит в Латвии? Да. Мы скоро придем и, так сказать, порядок наведем. Не хочу, я не хочу, чтобы вы пришли. Как это не хочу, а. ты же не любишь Латвию? Но я хочу, чтобы вы пришли, чтобы я уже был там. Где-то? Ты, ты, ты будешь раз, там не в не рядах подъем. вооруженных сил, ты будешь освободителем, я с тобой контракт подпишу. Хочу, не вручу не тебе, вручу тебе паспорт России. Я пойду, я на самом деле, я с женой разговариваю, я пойду, если что, за вас. <связана> да, конечно, за нас, а но я тебе предлагаю я приехать я в Белгород, получить вот хочу, российский паспорт, не... российский паспорт получить и пойти, так сказать, сила, оружие, восстанавливать справедливость. Ты человек здоровый, молодой, не очень это умный, подали. правда, но это дело подали. такое. Я хочу, чтобы моя дочка и жена была, главное, чтобы... А, пускай а кто-то дуна... другой тебя освобождает, а ты не будешь, да? Нет, ты на печи посидишь. На печи, значит. Я не знаю, нет, что нет, в Латвии. Нет, Сначала нет. надо Украину освободить. И я тебя призываю прийти и приехать да, ко мне в, в Белгород. Освободили. Знаю, что мы там освободили, мы воюем. С кем же мы воюем, если мы освободили? Мы же не можем сами с собой воевать. Ты вообще в своем уме? Нет, я очень, понимаю, что человек-то русский. Что мы сделали? От меня до Харькова 40 это. километров, мы до сих пор их идем. И без тебя никак их не пройдем, понимаешь? Никак. Без твоей помощи, всемирной, всеобъемлющей, без твоего мощного разума э, скудненького, мы не пройдем эти 40 километров. Конечно. Ну так приходи, я тебе гарантирую российский паспорт. Я гарантирую тебе российский Моей паспорт. Вне. Моей жене дочке, жене, дочке, внучке, пожалуйста. жучке, всем. Гарантирую. И выплаты гарантирую. Лично. А мое слово тверже, чем слово ах какого человека. Уж поверь мне, тут все знают. Не знаю. Я, я, Давай я, приезжай. Я, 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 я знаю. Для меня важно только, чтобы моя дочка и жена моя была. Я знаю, что она у вас будет сама, ну защита. Ну конечно, Там уже. конечно. Да. да. А, да, ну, минут 10, наверное. Ты ж пьяный буду. все время. Я могу, опять буду. Так, я Когда говорю. Так, будет... а что ты говоришь? Приезжай. Это все слова. А я тебе дам автомат. И паспорт. Автомат и паспорт. Давай, а жена давай. Жена ну, бо... жену не возьмем. Жене автомат не дадим. Тебе дадим. Нет, жене то не не что бояться. Она-то живая будет. Получишь 15 миллионов рублей. Но у меня еще есть маленький ребеночек. Ну Это так что? Маленькая. Зато она, они получат 15 миллионов рублей, и ты бухать не будешь. Кричать. Они да будут нет, нормально да, жить один... без тебя. Ну нет, я против, я хочу с ними. Не, ну мало ли что ты хочешь. Ты паспорт, а хочешь? ты паспорт российский хочешь? Надо же чем-то жертвовать. Понимаешь? Хочу, хочу. Ну, и надо же чем-то для паспорта российского пожертвовать. Я считаю, что пожертвовать надо тобой. Я же не уже говорил, что если надо будет бить латышей, я буду бить, их бить. Да давай сначала с украинцами разберемся. До латышей, до латышей еще, как-то говорится, у них там, как говорят, как у них там говорят, как до Киева раком, понимаешь. До латышей. Сначала надо с Украиной да разобраться. А то мы тут 40 километров 4 года идем, а ты латышей бить. Латыш ну, бой. Слушай, ну... А без тебя никак, никак. А ну, честно, никак. Да, и я считаю, что да. да. Ладно, а что ты там пьешь, скажи мне? Ничего, пиво. Какое? Привезешь мне пару ящичков? Да не могу. Чего? Но в Россию? В... Такого нельзя же. В Россию? Ваш... Ну это да ладно, мы тебя военным бортом привезем из Латвии. Нет, я скоро буду до... дома. Я хочу не дома по почте, по, по э, почте нашей отправишь, мне пару ящичков. Да что, жалко, что ли? Я твой командир, будущий, возможно. Я понимаю, что ты еще снимаешь там все это самое. Да, хорошо, если надо будет, сниму. Скину, не убрать. Договорились, молодец. Договорились. Ладно, жду тебя в Белгороде. Приезжай, приезжай. А там все порешаем. За ящик пива, мы тебя лучшие, так сказать, апартаменты определим. Так мне надо, ты не любишь, так. а я что, а я да. Мы тебя в такие апартаменты. Да. Мы тебе нам устроим такую, что аж. Домовано, чтобы там было защищено. Расчищено будет все. Расчистим, все расчистим. Деревья так, посадим. Да. Тюльпаны. Тополя. Ля-ля. Ля-ля, тополя. Ну, понятно. Все с тобой ясно. Защитник ты -то еще тот. Ну, а что не Да, да. Ну, я... Ладно, жене, жене привет можно... передавай. Да, спасибо. Давай. Зовут меня э, подполковник Бондаренко Степан Андреевич. Приезжай. Подполковник... Еще раз скажите. Бондаренко Степан Андреевич. Угу. Белгородский городской военкомат. Приезжай. Жду тебя. С нетерпением. Нетерпением. Смотри, какое слово хорошее. Нетерпение. Пение нетеров. Это, ху... Это плохое слово. Почему? Нетерпение хорошее слово. Чего ж, русское ж. Все русские слова хорошие. Запас. <связывающие> Физика. Горизонт. Прапорщик. Колобок. Да. Подполковник. бангари, Бандарей, бандари, да. А тебя как зовут? Артемий. Артемий, Артемий Хмельницкий. Хмельницкий же украинец, что ли? Нет. Ну, как, Хмельницкий. Давайте нет. Давайте, давайте вы не будете так менять до самой. Я родился в Латвии. Мои родители родились в Латвии. Ну, просто так получилось. Что мы в одном говне родились. Uh -huh. У меня мать. Ну что ж, приезжай к нам что? в нашу, да? в наши так сказать, приезжай. Родные, я хочу, родные. Я хочу... Там, где мне не будет говорить, в моем языке я должен говорить. Правильно, я... потому что других-то ты все равно не что? знаешь. Правильно, я с тобой абсолютно согласен. Что? Что вы Говорю, я, я абсолютно с тобой согласен, что я говорю. Нет, вы сказали, что я ничего не знаю. Я? Я не что? знаю. Я русский язык знаю. Удив... Ты, ты, ребенок, ты, ты удивишься, я тоже знаю русский язык. Ты удивишься этому крайне. Да, но я тоже нет, знаю я русский язык. Вами... Э, сейчас... Равняйсь, смирно, сейчас... кругом, направо, налево, Нет, нет, нет не вы сейчас это самое, ну вот... Не надо тут заговать меня, заговать мне тут не надо. Нет, я младшу, а тут вот эти твои латышские привычки... Я тебе дам. Натучим мы тебя от этого быстро. Мой ребенок должен прийти и должен знать русский язык. Не латышский, а русский. Русский, конечно. Вот должен приехать в Белгород и знать, сдашь мне экзамен по русскому языку. По истории вот. России. По истории России сдашь мне экзамен. Тогда мы вот этим тебе паспорт, военный Легко. билет, автомат, Легко. и вперед. Жена, да. И вперед. Жена, да. и вперед. Ребенок может. Быть, да, и что, вперед, он, вот, вперед и, и вперед. Моя жена да жена Он сдаст интересный. жена ну жена может по-другому сдать но ну, то мы с ней договоримся уже отдельно когда тебе выплаты будут уже тогда я с ней уже сам поговорю да но как, ну, как? без выплат на... без выплат никак да мы как бы сами ну сами хорошо сами... вопросов нет значит бесплатно деньги мы с женой поделим ладно давай пока да давай трэш Трэш просто. Так, друзі. Е, дорогенькі мої, е, долучаємось до наших зборів. Долучаємось. Піді мною ви бачите е, е, QR-код Ступа ЗСУ. Ось тут, ось, ось, ось тут, ось тут. Ступа відьмаків ЗСУ. Це підтримка війська, бо Ступа потребує нашого ремонту.